Вы или ваш ребенок сильно кашляете? Сиропы уже не помогают? Меня зовут Варвара, и я консультант психологии здоровья. Давайте вместе разберемся, что же является причиной нашего кашля. А за кашель отвечают территориальные зоны конфликта коры головного мозга, а именно конфликт территориальной угрозы. То есть кто-то или что-то угрожает вашей территории, а для человека территории может быть что угодно. Начальник пригрозил, что если не успеешь к срокам сдать проект, останешься без премии. Либо ваш ребенок заболел, и вы чувствуете угрозу его здоровью. А один мой клиент выздоравливал кашлем от шерсти. То есть, когда он месяц гостил у друзей, у которых была собака, и шерсть была повсюду. И на его одежде тоже. И что для него было крайне неприятно. И как только он вернулся домой, конфликт разрешился. И он стал сильно кашлять. А таким образом выздоравливают наши бронхи. И это естественный биологический процесс. Подписывайся на наш канал, чтобы узнать еще больше о германской новой медицине.